Почти 100 пьяных водителей задержаны сотрудниками столичного ГИБДД за прошедшие новогодние каникулы. Напомним, что операции по выявлению нетрезвых автомобилистов являются постоянными. Рейды проводятся сотрудниками госавтоинспекции каждую неделю. С подробностями Виталий Абрамов. Какой же праздник без алкогольных возлияний? На днях в Мархе с таким убеждением 46-летний водитель микроавтобуса Toyota Noah решил поехать за очередной дозой спиртного. Результат очевиден. Спутанное сознание не позволило бедолаге вовремя заметить целый грузовик. В отношении нетрезвого автомобилиста сотрудниками ГИБДД был составлен административный материал по части 1 статьи 12.8 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации. И теперь ему грозит административный штраф в размере 30 тысяч рублей и лишение права на управление транспортными средствами на срок от 1,5 до 2 лет. Благо еще что знакомство с тягачом не принесло тяжелых увечий. Но с зеленым змеем грешат не только водители. В тот же день хмельной господин решил перейти улицу Чернышевского в неустановленном месте. Финал истории опять-таки предсказуем. Не смотрят ничего, пошли дальше. Я сигналил, один побежал, перебежал дорогу. Второй идет, капюшон опустил, потихоньку переходить. 2 раза на тормоз нажал, гололед и вот совершил ДТП. Но и тут ангел-хранитель пьяных уберег пешехода от серьезных травм. В своем объяснении мужчина написал, что торопился на автобус, стоящий на противоположной стороне. В случае с пешеходом ведется административное расследование, по окончанию которого виновник будет привлечен к ответственности. И подобных происшествий за праздничные выходные произошло 11, при которых пострадало 12 человек. На улицах города задержано 83 пьяных водителя. Госавтоинспекция обращается ко всем жителям республики не оставаться равнодушными к проблеме пьянства на дороге и своевременно сообщать в полицию по телефонам 02 или 127 о водителях, которые управляют автомобилем в нетрезвом состоянии, и пешеходах, ведущих себя неадекватно. Виталий Абрамов, Иван Семенов, НВК СХ, Якутск.